На ремонте машинка для стрижки собак Мозер. Вот такой Мозер у нас. Шельда. 12:30. Значит. Посторонний звук при работе. Почему? Да? Лопнул шатун. Вот здесь. Не знаю, видно ли на камеру. Вот она трещина. Вот она. Вот он издает этот посторонний звук. Значит. Восстановление. Либо замена, да? Здесь два варианта. То, что касается восстановления, ну, вопрос довольно-таки интересный, конечно. Идеальное решение, конечно же, замена. Вот такие вот дела с этой машинкой.